На фондовом рынке есть такая известная поговорка «продать в мае и уйти». Она появилась неспроста, ведь исторически сложилось так, что акции США демонстрируют более слабую динамику с мая по октябрь, чем с ноября по апрель, в результате чего эта фраза стала сезонным правилом для некоторых инвесторов. Это происходит из-за более низких объемов торгов, снижения институциональной активности, а также данных о доходности. Но если взять май 2025 года, то эта поговорка актуальна как никогда. Отчет по ВВП за первый квартал на этой неделе показал, что экономику США могут ждать очень большие проблемы, ведь впервые с 2022 года он показал отрицательное значение – минус 0,3%, хотя прогнозировался рост. Также люди явно стали тратить меньше, ведь рост потребительских расходов упал до 1,8%. Цены растут быстрее, чем ожидали, поскольку индекс цен ВВП показал плюс 3,7%, а прогноз был 3,1%. Тем временем инфляция еще далека от цели ФРС 2%. И знаете, при чем здесь биткоин? А при том, что он также придерживается майского тренда. И глядя на данные за последние годы, мы видим, что показатели за май были отрицательными или сдержанными. Да, после тестирования 75 тысяч биткоин зафиксировал активное восходящее движение и находится в шаге от того, чтобы пробить 100 тысяч. Само собой, в его цене уже заложен тот факт, что предстоящие отчеты могут быть негативными, но вопрос в том, насколько. Торговая война с Китаем показала, что цены на товары могут расти просто на глазах, что напрямую отразится в показателях по ИПЦ за апрель. И если рынок не будет готов увидеть более негативные данные, чем ожидается сейчас, то мы получим первый серьезный удар. Следовательно, в сегодняшнем выпуске мы разберем, стоит ли нам прямо сейчас продавать биткоин и готовиться к негативному маю, или все же этот месяц полностью перевернет игру и станет самым положительным за все время. Для этого мы в первую очередь разберем экономические данные США, проведем теханализ биткоина, где выделим ключевые уровни спроса и сопротивления в мае, проанализируем актуальную метрику, я отвечу на вопрос, в какой фазе рынка мы вообще сейчас находимся и не является ли текущий рост пузырем, посмотрим, что в это время делают фонды и крупные игроки, ну и в конце вас будет ждать большой итог, в котором вы узнаете, какой на самом деле будет май 2025 года, а также я предоставлю свои рекомендации, как стоит действовать в этом месяце, чтобы остаться в плюсе. Обязательно досмотрите видео до конца и прямо сейчас в комментариях напишите ваш прогноз на май и цену биткоина, на котором он закроет месяц. Интересно, кто по итогу будет ближе. Все комменты я читаю, а также отвечаю на ваши вопросы. Ну и конечно, ставьте лайки. Друзья, ваши лайки это самая лучшая, но в то же время максимально простая поддержка нашего канала. Поэтому жмите лайк, чтобы несмотря ни на что ваш портфель в мае показал активный рост. А меня зовут Влад, мы начинаем. Итак, друзья, начнем мы с разбора двух важных вопросов, а именно, что сейчас происходит с экономикой США и почему биткоин растет. Что касается экономики, то нам стоит уделить особое внимание промежуточному отчету ВВП США за первый квартал, который показал отрицательное значение. Данный отчет, как всегда, первыми получили подписчики нашего телеграм-канала. В момент его публикации мы уже разобрали, что он значит, но еще в мае нас ждет решение ФРС, ИПЦ и отчеты по рынку труда. Все, что может повлиять на рынок, собрано в удобном календаре, который мы подготовили специально для вас. И это еще не все. Перед каждым ключевым событием мы будем делиться эксклюзивной аналитикой по биткоину, а также альтам, чтобы вы всегда были на шаг впереди. А каждое утро мы выкладываем свежий крипто-дайджест, чтобы вы начинали день с четкой картины рынка. И все это абсолютно бесплатно, так что подписывайтесь, чтобы не пропустить самое важное. Несмотря на то, что акции криптовалюты сейчас растут, есть ключевые теги, которые необходимо учитывать в прогнозе на май, прежде чем говорить, что рынок готов продолжать расти. Вместо ожидаемого роста ВВП 0,2% мы увидели минус 0,3%. Это первое падение с середины 2022 года, а ведь всего 4 месяца назад экономисты прогнозировали рост более чем на 3%. Также индекс деловой активности буквально рухнул, минус 35,8 пункта. Это худший результат с 2020 года, когда все стояло из-за пандемии. Новые заказы обвалились, прогнозы компаний тоже в минусе. И если мы посмотрим на историю, такие цифры мы видели только дважды за 20 лет. То есть производственный сектор США страдает. И, например, Apple заявили, что эта торговая война Трампа обойдется им почти в $1 миллиард только за этот квартал. А теперь посмотрите на внешнюю торговлю. Дефицит по товарам рекордный 162 миллиарда долларов. И это на 17 миллиардов хуже прогнозов. Импорт потребительских товаров вырос на 28%. Компании, похоже, стараются закупаться запасом, пока тарифы не взлетели еще выше. А вот экспорт почти не растет. К тому же доходность десятилетних облигаций идет вверх, почти плюс 10 базисных пунктов. То есть экономика замедляется, а ставки растут. Да, это стагфляция, когда мы видим рост инфляции и падение экономики. Именно этого больше всего боялась ФРС. А что касается инфляции, то данные ценового индекса составили 3,7%. Это выше прогнозов и максимальных уровней
уровней с июня прошлого года. Но что все эти данные нам дают? Ведь давайте откровенно, несмотря на большие угрозы замедления экономики, акции растут, биткоин растет, и как будто бы все игнорируют то, что сейчас происходит на экономической арене. Конкретно сейчас есть 5 причин, из-за которых биткоин растет. Во-первых, рост мировой ликвидности. Знаете, что обычно происходит, когда глобальную экономику заливают деньгами? Часть этой ликвидности всегда просачивается в крипту, и биткоин это прекрасно чувствует. М2 это показатель глобальной денежной массы. Сейчас снова пошел вверх. А если посмотреть на график, биткоин всегда повторял движение, с лагом примерно в 3 месяца. Сейчас в Штатах реально головная боль. Одновременно растет инфляция, безработица и падает ВВП. Это и есть стагфляция. Самый сложный экономический сценарий. Как с этим борются? Правильно печатают деньги и снижают ставки. И хоть Пауэлл пока упирается, рынок уже ждет смягчения политики ФРС. В-третьих, спрос на защитные активы. Когда экономику шатает, инвесторы бегут в активы, которые не зависят от политиков и центробанков. И биткоин становится таким новым цифровым золотом, особенно в эпоху глобальной нестабильности. Также страны скупают биткоин. На конференции Token 2049 Сизи, это основатель Binance, заявил, что уже консультирует правительство, которое начинает формировать госрезервы в биткоине. Дополнительно после халвинга в прошлом году эмиссия биткоина сократилась вдвое. Предложение падает, а спрос растет. На биржах уже наблюдается дефицит монет, а в таких условиях цена идет вверх. Причем история показывает, примерно через 1,5 года после халвинга наступает пик. То есть осень 2025 года выглядит как потенциальный максимум текущего цикла. А еще я бы, конечно же, добавил накопление биткоина через ETF-фонды. Все это и подтолкнуло биткоин к росту. Но заметьте, по большей части именно биткоин, ведь альты заметно проигрывают на его фоне. Поскольку до локальных максимальных уровней января почти всем альтам нужно вырасти от 50 до более чем 100%. По этому поводу мы можем провести сравнение с Уолл-стрит. Крупные хедж-фонды резко нарастили ставки против американского фондового рынка. Короткие позиции по акциям США сейчас на самом высоком уровне, с медвежьего рынка 2022 года. А это, напомню, было совсем недавно и не закончилось ничем хорошим. По последним данным, около 3000 глобальных хедж-фондов с активами на 5 триллионов долларов сейчас придерживаются агрессивного медвежьего сценария. Особенно сильно хедж-фонды давят на малые и средние компании. Именно туда сейчас летят самые жесткие шорты. Ведь если большие компании способны пережить экономические проблемы, то вот мелким фирмам, которые не получают должное финансирование и сталкиваются с высокими ставками по кредитам, находятся под большим давлением из-за последних изменений в экономике США. Таким образом, уже можно сделать первый вывод, что в мае альтам будет очень тяжело, поскольку они не получают приток капитала через ETF, и в таких неоднозначных условиях на рынке их само собой покупают меньше, и они более подвержены резким глубоким просадкам, чем биткоин. Если ваш портфель на 90% состоит из альтов, срочно пересмотрите стратегию. Первое, что необходимо сделать уже сегодня, перевести часть капитала в биткоин, а второе, быть готовым грамотно и вовремя шортить альты, чтобы компенсировать просадки. Благо, как это делать правильно, мы обучаем в нашей подписке Coin22 Pro. Только за последнюю неделю мы закрыли шорт-сделку по Solana, получили прибыль на падение Bitcoin Cash и еще десяток точек входа, которые сработали идеально. Если сейчас ваш портфель в минусе, многие сделки ликвидируют или выбивают по стопу, если вы не знаете, как правильно торговать, каким образом находить оптимальные точки входа и что нужно покупать в долгосрок, вам однозначно необходима четкая стратегия, которую вы можете получить в подписке Pro, где вас ждет обучение, сопровождение, поддержка и помощь на всех этапах работы. Подписка Pro направлена не на изучение сухой теории, а только на практику, которая подкреплена моим личным и опытом команды аналитиков. Поэтому, чтобы май стал для вас прибыльным, переходите по ссылке в описании, напишите нам, укажите, с какими трудностями в торговле вы сталкиваетесь, получите персональную консультацию и всю подробную информацию. А мы давайте все-таки перейдем к перспективам биткоина на май. Биткоин начал месяц довольно положительно, но есть некоторые нюансы, а именно фиксация прибыли со стороны холдеров. Начнем с главного. Долгосрочные держатели, те самые бриллиантовые руки, вот-вот достигнут той точки, где в прошлом они начинали продавать. Сейчас, по данным Glassnode, они сидят на нереализованной прибыли почти в 350%. И если вы давно на рынке, то знаете, что это уровень почти всегда сигнал к тому, что пора выходить из позиций. И да, этот момент совпадает с приближением цены биткоина к уровню 100 тысяч. Что это значит на практике? Glassnode прямо предупреждает. Если цена продолжит рост, мы можем увидеть существенное увеличение продаж со стороны этих старых инвесторов. Это не паника, а нормальная рыночная логика. Если кто-то держал биткоин больше полугода и у него плюс 350% в кармане, он начинает думать, а не зафиксировать ли мне сейчас? Хотя бы частично. Для примера немного цифр. По расчетам аналитиков, при цене около 99 900 долларов, средний холдер, купивший биткоин более 6 месяцев назад, выходит на ту самую прибыль в 350%. Это исторически та отметка, где начинаются массовые распродажи. И если спрос не успеет покрыть это предложение, то рост может остановиться.
вернуться. А что сейчас происходит в торговом стакане? Популярный трейдер Kingfisher в своем посте на X отметил, что ниже уровня 91 тысячи огромная масса ликвидаций по длинной позиции, а вот коротких позиций выше текущей цены почти нет. Его вывод заключается в том, что дисбаланс на спросе падения. Если начнется распродажа, то может быть быстрый откат, и у лонгов мало шансов. Но есть и положительные новости. Glassnode подчеркивает, что биткоин пробил и держится выше ключевых уровней, таких как 111-дневная скользящая средняя и стоимость владения для краткосрочных холдеров. Это говорит о силе текущего импульса. Хотя сказать, что импульс приведет к новым максимальным уровням без дополнительного отката, я, к сожалению, не могу. Да, конец апреля и начало мая стало положительным периодом для биткоина после падения до локального минимального уровня около 75 тысяч. Если говорить о пробое 100 тысяч в мае, это более чем возможно. Но вот новые максимальные уровни в этом месяце мы точно не увидим. Так если уровень 100 будет пробит, можно сказать, что май станет положительным? Ну, не совсем. Поскольку сейчас биткоин растет на фоне притока капитала в ETF, а также из-за потенциального снижения процентных ставок ФРС, чтобы спасти экономику США, то нужно понимать, что изменения первого или второго катализатора очень сильно отразятся на цене. Во-первых, что касается ФРС. Да, Пауэлл может понизить ставки, если экономика США будет продолжать замедляться. А судя по тем данным, которые мы разобрали ранее, она будет это делать. Но чтобы мы увидели снижение ставок и запуск печатного станка, нужно, чтобы ВВП США показал отрицательное значение как минимум 3 квартала подряд, что станет официальным началом рецессии. Ведь Джером Пауэлл работает по старым методичкам. Почему не может понизить ставки сейчас? Да потому что инфляция высокая, а снижение ставок подтолкнет ее еще выше. Биткоин коррелирует не только с золотом, но и с фондом рынком США. А как сообщают аналитики Goldman Sachs, падение S&P 500 в апреле не было дном, за счет чего еще одна просадка может произойти ближе к лету. Тем более эффект поговорки «май продавай» до сих пор остается. Биткоин будет коррелировать с акциями США, движение которых будет напрямую зависеть от экономических данных, особенно ИПЦ, который покажет, что было с инфляцией в апреле. Конечно, я ни в коем случае не заявляю, что прямо сейчас начинается кризис масштаба 2008 года. Нет, я лишь озвучиваю явно негативные факторы, которые стоит держать в голове. Но еще один важный вопрос, который поможет нам сделать более детальный прогноз, это в каком цикле рынка мы сейчас вообще находимся. Если рассматривать более подробно, то цикл рынка биткоина можно разделить на 3 фазы. Медвежья фаза, глубокая коррекция биткоина на 70-90%, фаза восстановления, возвращение к прежним максимальным уровням, бычья экспоненциальная фаза, параболический рост цены биткоина. Прошлые медвежьи рынки, а именно 15-18 года, длились 13-14 месяцев, а последний медвежий рынок биткоина последовал его примеру и длился 14 месяцев. Фаза восстановления обычно охватывает 23-26 месяцев, и текущий цикл биткоина 2025 года попадает в этот диапазон. Однако, в отличие от прошлых бычьих рынков, прорыв биткоина выше прошлых максимальных уровней сопровождался откатом, а не медленным ростом. Этот откат биткоина может сигнализировать о более высоком минимуме, устанавливая экспоненциальную фазу бычьего рынка. Проще говоря, исходя из 9-11 месячных экспоненциальных фаз прошлых циклов, цена биткоина может пробить пик около сентября этого года, если бычий цикл возобновится. Только учитывая слабую историческую динамику в мае, без повторной просадки это вряд ли получится. Наглядный пример прошлый год. Тогда биткоин в мае также начал формировать рост и даже пробил на тот момент исторический максимум выше 71 тысячи. Но после цена развернулась и продолжила торговаться в нисходящем тренде ровно до сентября, пока ФРС не сделала первое понижение ставок и Трамп в ноябре не победил на выборах. Но под конец года рынки проснулись, и магия четвертого квартала дала себе знать. Повторится ли что-то подобное в этом году? Очень даже вероятно. Сейчас мы имеем множество неоднозначных экономических показателей, а также торговая война до сих пор не закончена. Переговоры с Китаем еще не начались. Да, были новости, что стороны пытаются начать переговорный процесс, но пока его нет. Время 90-дневной паузы продолжает тикать, а полноценные торговые соглашения с многими странами еще не подписаны. Цены на товары растут, тянут инфляцию вверх, а данные по рынку труда показали, что безработица пока остается стабильной, что позволяет ФРС удерживать высокие процентные ставки. С технической точки зрения, сейчас мы подходим к важной зоне сопротивления. Это диапазон 98-100 тысяч. Именно здесь история показывает, что цена может развернуться. Если начнется откат, то биткоин может снова упасть в диапазон 90-92 тысячи. И вот тут важно, если уровень 90 тысяч не обеспечит поддержку, которой ранее не было, то следующая его остановка 85 тысяч — локальная зона спроса. А это уже зона, где может потребоваться пересмотр всей волновой структуры движения. Ключевые уровни, за которыми я лично слежу, это 92,8 тысяч, повторное дно этой волны, 95 тысяч, уровень прорыва, 98-100 тысяч, зона ближайшего сопротивления, 90-92 тысячи, ключевая поддержка, а также 85 тысяч, локальная зона спроса, если продажи усилятся. Действительно, сопротивление выше 100 тысяч станет очень сильным испытанием для биткоина, и вероятная фиксация профита со стороны инвесторов, о чем мы говорили ранее, приведет к резкому падению. Если подвести общий итог и взвесить все положительные, а также негативные факторы, мы получаем следующее. Май обещает стать месяцем, который однозначно будет удивлять, и это связано с экономическими отчетами. Я не спорю, рост инфляции и сокращение экономики рынок уже закладывает в свою цену, но если биткоин не сможет переварить более негативные показатели, чем ожидалось,
ожидается, как это было с ВВП, то результат будет очевиден. Закрыть на это глаза можно будет только при условии торговых соглашений и переговоров с Китаем, на которые само собой потребуется время. ФРС снижать ставку в мае, а также в июне не будет однозначно, ведь на это нет причин. И если приток в ETF начнет замедляться, то нас будет ждать разворот цены. В данном случае нужно понимать, что это не будет обвал до 50 тысяч. Конечно же нет, речь идет об этих диапазонах спроса, которые могут быть протестированы на протяжении месяца. Таким образом можно сказать, что май больше станет таким красноватым месяцем, так как выше 100 тысяч находится сильное сопротивление, нас ждет множество данных и в целом текущая обстановка на рынке совсем неоднозначная. Я ожидаю, что в мае биткоин будет торговаться вот в этом диапазоне, с потенциальным тестом этого диапазона спроса в качестве минимального уровня. И май будет промежуточным этапом перед летом, когда, как правило, активность на рынке снижается, из-за чего вот в этом диапазоне его цена может застрять. Также хотел добавить, что влияние Трампа уже будет меньше, ведь сейчас вы сами видите, как рынки реагируют на речь Трампа, и общий тренд рынка в мае будут задавать экономические отчеты. Но наша задача использовать любые просадки для накопления, ведь во многих наших роликах, когда рынок только начинал падать еще в марте, я говорил, что падение – это отличная возможность для покупки, особенно если это биткоин. Также рекомендую вам перевести часть альтов в биткоин, чтобы минимум 60% вашего портфеля были в биткоине, ведь сейчас альты очень сильно отстают, о чем мы обязательно поговорим в будущих роликах. Ну и конечно не пропускайте новости и отчеты, которые раньше всех выходят в нашем телеграм. Месяц обещает быть интересным, поэтому мы остаемся на связи и скоро будет новое видео, так что подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии и жмите колокольчик. Вам желаю побольше прибыльных сделок в мае, всем удачи, до скорых встреч!